У нас будет обзор клана, так как бы сказать, друзья. Вот, мои друзья, вот. Вступайте в этот клан, Технопираты называется. Мы будем вам давать либо 40, либо старейшина. Ладно, дорогие зрители, вступайте в наш клан. Ну, там пока всего 4 человека. Вот 7-й Таха, Раша, как вы видите, Тесла 1 уровня, Тесла 2 и где 3, да. Видите, дорогие зрители? Сейчас кинем испытания, ладно, посмотрим. Может быть, кого-нибудь выгоним, а? Нет, не можем никого выгонять, смотрите. Моя армия сейчас скоро приготовится, и мы будем делать онлайн-атаки, как так сказать. И через 1 день, 4 часа, мы будем с вами 6-й таунхолл. Вот, видите? Вот. Что открывается на 6-м таунхолле, конечно, этот и вот этот. А эти на 7-м, ну, на 8-м, как бы. Здесь открывается военный лагерь. Вот этот нет. Ага, на 6-м. Ничего здесь не открывается, на 6-м. Вот. Забор, мортира, ПВО, пружина, башня Визарда такой и чистильщик, и гигантская бомба. А потайный Тесла на 7-м. Я хочу вам показать свой настоящий клан. Это клан Хома. Вступайте в наш клан. Хорошо, дорогие зрители? Если хотите, вступайте в клан Брабос. Или в клан Россия. Там Викинг. Вот. Могу показать. Вот Викинг. 9-й ТХ. Фул. Можно считать, у него королева апается на 17 уровень. И здесь я вам покажу его 2-й. Где вот минутка. И это 8-й фул. Ну, когда успели снести. Вот это 8-й фул по дефу, по всему. И теперь его последний акт. Это Москва. Москва в этом плане, ну, как бы глава 7-й ТХ. Видите? Фул 7. Войско все прокачанное. Король 5 максимальный. Видите? Видите, дорогие зрители? Вот наш клан состоит из нескольких человек. Вот Пека. Пека это 7-й Рошер, у него магия 4-го. Нам надо еще несколько человек, чтобы начинать КВ, и мы будем делать другое. Сделаем совмещим или вот так сделаем. Вот, сейчас запись остановлю, напишу правила и вам покажу. Ага. Запись остановлю. Вот наш клан выглядит вот так. У нас всего 4 пока. От ютуба клана Хома, Маткейк, донатим по запросу 40 000 доната. Сейчас подождите, пока мое войско приготовится, и будем делать онлайн атаки. Еще для вас пройдет секунд. И вот мы вернулись. Сейчас поставим армию, ладно? И я создал новый клан, потому что мои соклановцы меня выгнали. Ну, друзья. Ага. Вот сейчас сделаем армию стандартную. С этой армией можно брать 1 звезду, 2 звезды, иногда даже 3 звезды. И без КК. Мой клан так называется. Вы вступайте, дорогие зрители, пожалуйста.
Ага, нет, 6-й туха для нас не пойдет, слишком сильный. Это слишком слабый. Нам нужен средний. Ну, вот этот пойдет. Вот сюда выпускаем и... Куда выпустим? Вот сюда, что ли? Вы видите, просто всех в одну точку. И сейчас смотреть. И смотреть повтор. Смотрим. Не, мага не убивайте. Не, магов не надо убивать. Не, магов не надо убивать. Это мои друзья. Вот вы видите, мы воруем и элик, и золото. Гиганты идут, все такое. Вот уже скоро будет где-то первая звезда. Вот сейчас смотрите. Одна. Здесь будет где-то 2 звезды. Я вам клянусь. Здесь будет где-то 2 звезды. По-любому. И все, смотрите, своровали 130 тысяч золота и 61 тысяч золота. И вот мой клан еще никто не вступает, кто хилку даст. Просто кто, дорогие подписчики, кто хочет заходить, кто не хочет не заходить. И пока мы прощаемся.